Здравствуйте, дорогие друзья! С вами снова я, Махараджа Александр, и моя драгоценная жена Арчена. Намасте. Арчена – это ясновидящая из Индии, это древняя богиня, воплощенная ныне на земле. Она помогает нам увидеть смысл важнейших событий, которые происходят в данное время на нашей планете. Сегодня мы поговорим о том заявлении, которое сделал недавно российский президент Владимир Путин, о том, что в России готов резерв армии и полиции, готовы прийти на помощь Беларуси в случае развития там некой критической ситуации. У меня, я думаю, у большинства белорусов это заявление российского лидера ничего кроме ужаса не вызвало. Потому что все прекрасно знают, и, конечно, об этом знают и российские спецслужбы, и российские власти, что около 75-80% белорусов проголосовало против Лукашенко, за Светлану Тихановскую. И, конечно, как может чувствовать себя народ, который вот знает, вот так вот встречаясь лицом к лицу со своими близкими, друзьями, рабочими, коллегами, и которые все знают, что они проголосовали против Лукашенко, а им опять навязывают того же самого диктатора, заставляют остаться в этом болоте еще на 5 лет. И тут вот братская, казалось бы, страна, самая братская, ее лидер заявляет о том, что он подтверждает эти выборы, что они состоялись. Более того, что готов резерв военных и полиции, который готов направить в случае критической ситуации для усмирения кого? По сути, для усмирения восстающего народа, который не хочет, не желает жить еще пятилетку с этим диктатором, бесконечным диктатором. Конечно, вот если можно было придумать что-то худшее для российской политики, то надо было придумать именно это. Когда весь иной цивилизованный мир, когда страны Европы, Америки, соседи, все другие, Беларуси, включая Украину, все говорят о подтасовочных выборах, все заявляют, все требуют соблюдения свободы выборов в Беларуси. Именно в этот период российский лидер поддерживает кого? Лукашенко. Ради чего? Кто сказал, что Лукашенко пророссийский президент? Все действия этого человека подтверждают обратное. Он не только антироссийский, он вообще антинародный, он вообще против здравого смысла. Совсем недавно этот диктатор арестовал 33 российских гражданина, жесточайшим образом избивал их, ломал им ребра, обвинял Россию во всех смертных грехах. И этот диктатор теперь говорит, что Путин его лучший друг, да потому что понятно, что у него просто нет никого больше в мире. Но вот согласитесь, представьте себе на месте белорусов сейчас. Вот представьте, когда, казалось бы, братская страна, и только эта самая страна как раз тебя не поддерживает, а как раз поддерживает этого диктатора. Захотите ли вы потом быть с этой страной? Или вы захотите любыми вообще способами, любой ценой, но только бежать прочь? В то же время понятно совершенно, что дни диктатора Лукашенко, они сочтены. Это очевидно, потому что не может весь народ проиграть. Совершенно очевидно, что дни сочтены, и Арчена говорила об этом уже в наших видео не раз. Для тех, кто думает, что Арчена просто ясновидящая и не понимает, почему я называю ее словом богиня, для тех, наверное, будет интересно узнать, что Арчена не только видит, Арчена создает реальность. И если Арчена сказала, что в течение следующего примерно года календарного придет конец этой власти в Беларуси, придет конец Лукашенко, то так оно и будет. Ничто не сможет это изменить, это уже предначертано. И, конечно же, с этой точки зрения российской власти нужно было бы встать за народ, нужно было бы показать сейчас, что они за народ, и свалить этого диктатора. Но, увы, заявления мы слышим совсем другие. И поэтому сегодня я хочу узнать у Арчены, неужели действительно мы будем свидетелями ввода в Белоруссию российской армии и полиции.
Да, what you see? Is it really true that Putin will bring Russian police and army in Belarus? For the current situation, I see very clearly that they have already programmed. Then they are in this mode of readiness. They are in this mode of readiness. Я вижу, что это не пустые слова, действительно эти резервы подготовлены. I see everything is ready. They are just waiting for the right command to happen. Все готово и просто ждут подходящего момента. But for the current moment, they are unwilling to go and to proceed the procedure. Но на данный момент этого не должно произойти. But if the situation forces in the coming future, но ситуация, если будет ухудшаться в будущем, I see that there will be involvement of Russian military and army, but I see this in the future energy, not for the current. То есть в будущем я вижу, что да, действительно очень большая вероятность того, что российские военные, российская полиция будет вовлечена в это во все. Мой вопрос, я хочу понять, что действительно Арчена видит, что ситуация может достигнуть такой стадии, когда будет требоваться этот ввод, то есть когда будут действительно какие-то разбои, погромы и так далее. What you see, this real situation in future will be so much chaos that it will be required to bring an army. I see in the distant future, not very far away, I see that inside the country of Belarus, inside, there will be two parties here. I see them already in the battleground, like I said in my earlier videos. Как я сказал в своих предыдущих видео, я вижу уже площадку как бы сражения, поле сражения, в котором будут две противостоящие силы внутри. And there will be no backing off here. И невозможно будет этот конфликт простыми способами усмирить. Because both of the opposition party, they are already playing their roles on this battlefield here. Две силы уже на этом поле фигурально выражают сражение. Either one of this party, they want to resolve this issue, but this problem, the current problem, will be expanding more and more in the future. Даже если кто-то сейчас захочет эти проблемы сокрыть, то они уже не могут быть закрыты, они будут развиваться в прогрессе дальше. And in this situation, I see the current government of Lukashenko, they are so very much forcing the natural process which are unfolding here. Я вижу, что власть Лукашенко очень упирается естественному процессу, который должен произойти. And they're also heavily resisting the change which are about to happen, and they are resisting this transition. Они блокируют те перемены, тот переход, который должен произойти в эту эпоху. And I see in this situation for the future energies, there is no any indication that they will succeed in this. И я вижу, что в будущем нет никаких знаков того, что лукашенковский режим устоит и победит. So eventually, what will happen here is that both of these opposition parties, they will be battling here, and no one is willing to surrender to the process. By their own will, they will not surrender. But I see here the divine intervention here. Я вижу, что ни одна из сторон добровольно не сдастся в этой ситуации, но я также вижу, что здесь уже вмешивается божественное. And I see in these future energies, very possibly that I see here Russian intervention here with their army and with their police will be interfering in this process, but I see this in the future energies. И в будущем, к сожалению, я вижу, что российская армия и полиция будут вовлечены в этот процесс.
То есть, ну, видимо, означает, что все будет настолько плохо, что будут вовлечены. Но вопрос, наверное, в другом. Вот это вовлечение, даже если оно действительно состоится, это вовлечение поможет сохранить Лукашенко его власть, поможет сохранить вот эту власть, которая существует. And what you see in future, when this Russian army will be involved in this process, it will help to Lukashenko and his government to stay and not leave. Even though when Russia will interfere into this process, they have to understand something very clearly here, and the spirit is sending very repetitive messages and synchronicities here for the leaders of this country to understand here very clearly that there are higher forces which are working here, and no one can interfere in this process here. Даже когда они вмешаются, даже когда это произойдет, это не поможет, потому что они должны понять одну простую вещь. В этот процесс вмешалась божественная сила, и нет никакой силы на земле, которая способна остановить эти перемены. The more they will try to resist this transformation, the more they resist these transitions, I see them, they are defending against the natural force here. Чем больше они будут противостоять этому натуральному процессу, тем больше они будут создавать проблем только самим себе. And what I see here very profoundly, that this thing which has happened, it's not a coincidence. То, что случилось, это, я вижу очень глубоко, это совершенно не случайно. This is very deeply connected with the collective consciousness which is happening in the world, Mother Gaia. То, что произошло, это очень сейчас соотносится с теми процессами, которые в целом идут сейчас по всей Земле. And since this transition itself is a major energy, это переходный процесс мощной энергии. They are defending in this due to the fear of new beginnings. И старая сила противостоит этому, желая противостоять новым начинаниям. So what is happening currently is that they are holding on to the old energies here, which they should be letting go of. Они старательно цепляются за старую энергию, которая должна уйти. And this is also, I'm sensing here, this is also the abuse of the power. Это оскорбление силе Божьей. And there is a heavy controlling here which is happening. Я вижу очень тяжелый контроль над всем, попытки этого контроля. Whatever they try to do against this law of forces, что бы они ни делали против силы Божьей, I see that eventually they will be surrendering to these higher forces. В конце концов им придется сдаться высшей силе. And also the energies are indicating here that these people, the world leaders here, that is Lukashenko, they are operating from this energy or from this vibration of stubbornness here. Я вижу, что они упрямо цепляются за свою власть. And also the inability to move forward. Но они ничего не могут поделать в этой ситуации. And what I see here is also that they are operating from their own will here. Они оперируют здесь своим. And this will comes from the energy of the ego-based and fear-based. Они оперируют своим умом, и их интерес исходит из ихнего эго. If they surrender this ego and fear to the will of divine, things will be going in a very smoother transition. Если они сдадутся на милость Божью, то все будет у них идти нормально. Ну, мы знаем, что сейчас Лукашенко пытается придумать какую-то историю с тем, что он будет работать там над изменением Конституции. Ну, какие угодно находит придумки какие-то для того, чтобы продлить свою агонию. Ну, страшно, понятно, ответить за все, что он натворил.
И вот я хочу узнать у Арчена, действительно ли поможет ему вот это вот избежать потери власти. And what you see about this constitution, what Lukashenko he say will change, it will help him to save himself and the power. I do see that they are already in the process of making this constitution. Я вижу, что процесс уже запущен, они создают эту конституцию. They have taken into the law, and I see them. They are scribbling the scriptures. Я вижу, что они уже пишут ее. And I also see that many of the written format which they are writing, they are, some of them they are not in resonance. And I see they have already written and thrown out many things because they're not in resonance. So they are trying so much. Ну, они пытаются найти какие-то формулировки, которые бы их устроили. And there is a heavy discussion going on inside. И тяжелые там переговоры внутренние идут. Nevertheless, how much ever they try to make these changes, I see that they will not be succeeding in this. Но я вижу, что все это не увенчается успехом. То есть he will not save like this his power. No, because he Нет, can. он не сохранит этим самым свою власть. He cannot save this all these things simply because the time has his time has finished here. Он не может ничего этого изменить, потому что время его вышло. Да, время его вышло, как и вообще время меняется. Если вы вспомните еще много месяцев назад на нашем канале, в первых видео, когда появился коронавирус, и тогда еще Арчена говорила, что это не случайно и это не пришло на короткий срок, это большие перемены космического масштаба происходят на Земле. По всему миру порядок, старый порядок рушится. Вы видите, что происходит по всему сейчас миру. И наверняка можно вспомнить о том, что пришла эпоха Водолея, о которой так много говорили. Но эпоха не приходит легко, это всегда слом. Прежде всего, люди больше не желают жить во лжи. Люди увидели как бы в эту эпоху, в этот период, все, что творится открытым, как будто спала ширма, и люди увидели всю ту ложь, всю манипуляцию, которая повсюду в мире осуществляют над ними властители. И, конечно, Беларусь в этом плане, она высветилась прям вот как на ладони, увидели все эту манипуляцию, это диктаторство, и, конечно, теперь время пришло перемен, ничто не может их остановить. Можно даже спросить, уточнить об этом еще раз у Арчены. Darling, what you see, what is going in the world, why it's so much chaos, why it's madness, what is it going? Here people have to understand here, they are very profound changes are happening. Люди должны понимать, что очень глубокие перемены происходят. This is not only on our planet Earth, but this is going on in the galactic level, in the spiritual level. Это происходит не только на нашей планете, это происходит на галактическом уровне, на духовном уровне. So whatever is happening in the higher worlds, they are reflected here in the lower worlds. Все, что происходит на высшем уровне, все отражается на земном. And since our planet Earth was operating, since all this time, this was an era which was operating on the lower frequencies. Та эра, которая уходит, она вся была построена на руководстве низшими вибрациями. So until this time, people were operating only from this lower frequency energies. И люди вибрировали на низких энергиях в ту эпоху. And what has happened that our planet Earth, she has gone through this ascension process, and still she is in this ascension process here. И планета идет на восходящий процесс сейчас. And she is shifting into these higher frequencies. Земля переходит на высшие вибрации. And also they are very high frequencies of energies which are coming down to the planet Earth. И из космоса идут эти высокие вибрации на нашу Землю. This is happening due to change in the consciousness, to shift in the consciousness. Это происходит
приведет к изменениям в сознании людей. So whatever is happening on the planet, because we are deeply and profoundly connected to the everything to the planet Earth. Мы глубоко связаны со всеми процессами происходящими. Consciously or unconsciously, if people are aware of them or they're not aware of them, these things will be affecting them. Осознанно или неосознанно, но эти процессы будут влиять на каждого на нашей Земле. Since our planet Earth is already integrating all these higher frequencies, Наша планета уже содержит эти высшие вибрации. And since this planet Earth was on these lower frequency energies, and now, since of these higher frequency energies, they are not in resonance. Вот эти вот новые вибрации, которые приходят на планету, и те старые, которые на ней существовали, они не резонируют друг с другом. Due to this, there is a lot of chaos, conflict, because people are not understanding what is happening. И вот из-за этого происходит огромное количество безумия, потому что люди не понимают, что происходит. This is also happening, all this chaos and madness is happening due to this lower frequency energies has to go away in order for these higher frequencies to the higher consciousness to play in the role. И вот эта старая энергия, она должна уйти, уступить место этой новой, которая приходит на ее смену. And due to this, all this anger, all this hatred, all these manipulations. Из-за этого эти вспышки ярости, злости, манипуляции. These are all coming up to the surface in order to be released. Все это выходит наружу для того, чтобы это вышло. So this is a long process. Это долгий процесс. So this process has just begun, and this will be revealing more and more until people will start to awaken to their spiritual self. И процесс будет идти достаточно долго, до тех пор, пока люди не пробудятся духовно. To operate from the same lower energies, from this lower consciousness in this new time. This is a new age now. We are in the new age, and people cannot operate from their lower consciousness anymore. Больше, тем низким уровнем сознания оперировать этим миром будет невозможно. Eventually, they have to surrender to this new frequency. В конце концов, эти низкие вибрации вынуждены будут сдаться высшим духовным силам. To these higher frequencies, to this new consciousness. Для нового сознания. Ну что ж, давайте поблагодарим Арчену за это важнейшее послание. Спасибо, Арчена. Спасибо. О многом еще предстоит важно поговорить нам на нашем канале, так что, пожалуйста, подписывайтесь и до встречи в наших следующих видео. Namaste.